Жил-был поп, толоконный лоб. Пошел поп по базару посмотреть кое-какого товару. Навстречу ему балда идет сам не зная куда. «Что, батька, так рано поднялся? Чего ты взыскался?» Поп ему в ответ: «Нужен мне работник, повар, конюх и плотник. А где найти мне такого служителя не слишком дорогого?» Балда говорит: «Буду служить тебе славно, усердно и очень исправно. В год за 3 шелка тебе по лбу. Есть же мне давай вареную по лбу». Балда с попом понапрасну не споря, пошел, сел у берега моря. Там он стал веревку крутить, да конец ее в море мочить. Вот из моря вылез старый бес: «Зачем ты, балда, к нам залез?» «Да вот веревкой хочу море морщить, да вас, проклятое племя, корчить!» Беса старого взяла тут унылость: «Скажи, за что такая немилость?» «Как за что? Вы не платите уброка!» «Балдушка, погоди ты морщить море! Уброк сполна ты получишь вскоре! Погоди, вышлю к тебе внука!» Балда мыслит: «Этого провести не штука!» Вынырнул подосланный бесенок: «Кто скорее из нас убежит около моря, то ты бери себе полный уброк. Между тем там приготовят мешок. Ты, бесенок, еще молоденек, со мною тягаться слабенек. Это было б лишь времени трата. Обгони-ка сперва моего брата. Раз, два, три, догоняй-ка». Пустились бесенок и зайка. Бесенок по берегу морскому, а зайка в лесок до дому. Прибежал бесенок, задыхаясь, весь мокрешенек лапкой утираясь. «Глядь!» А балда братца гладит. «Погоди, — говорит, — схожу за уброком». Пошел к деду, говорит: «Беда, обогнал меня меньшой балда». Старый бес стал тут думать думу, а балда наделал такого шуму, что все море смутилось и волнами так и расходилось. Делать нечего, собрали полный уброк, да на балду взвалили мешок. Идет балда, покрякивает, а поп, завидя балду, вскакивает. Балда его тут отыскал, отдал уброк, платы требовать стал. Бедный поп подставил лоб. С первого щелка прыгнул поп до потолка. Со второго щелка лишился поп языка. А с третьего щелка вышибло ум у старика. А балда приговаривал сукоризной: «Не гонялся бы ты, поп, за дешевизной!»